Здравствуйте, меня зовут Аконишникова Екатерина, я врач-терапевт. Я представляю сервис «Киоск фармацевта» платформы «Фармеду». «Киоск фармацевта» — это бесплатная онлайн-консультация по лекарственным средствам. Сегодня я хочу поговорить о такой проблеме, как кашель и его причины. Все мы знаем, что причины кашля обычно это ОРВИ, бронхиты и пневмонии. Да, действительно это так. Но нужно помнить, что кашель кашлю рознь. И бывают причины, не связанные с бронхолегочной системой. Первая причина, которая чаще всего вызывает кашель, не связанные с бронхитами и пневмониями, это гастрит или рефлюксная болезнь. Какой кашель при рефлюксе? Кашель, когда есть частые фарингиты, сухой кашель, подкашливание, чаще всего возникает после еды или при наклонах. Люди говорят, что доктор, я завязываю шнурки, и у меня возникает кашель, как говорят, каркающий кашель, такой сухой, навязчивый. Скорее всего, если это сочетается с гастропатологией, честно говоря, даже если не сочетается с гастропатологией, то обязательно надо задать вопрос: доктор, нет ли у меня рефлюкса? Бывает так, что пациент еще не испытывает проблемы с желудочно-кишечным трактом, и первым симптомом проблем является сухой кашель. Вторая ситуация – это кашель из-за патологии лор-органов, то есть это нос, пазухи носа, и надо понимать, что раздражается задняя стенка за счет течения слизи по ней, и из-за этого возникает кашель. Он может быть и не сухой, может быть ощущение, что там что-то ходит, что-то хочется откашлять, есть, но чаще всего объем мокроты минимален в этой ситуации. С этим кашлем поможет разобраться лор-врач. Также еще одна из причин кашля – это когда есть ком в горле. Пациент приходит и говорит: я хочу что-то откашлять, у меня постоянно ком в горле, я не могу его проглотить. Такие симптомы. Кашель тогда не системный, не зависит от положения тела в пространстве, как я говорила, при рефлюксе человек нагибается, возникает кашель. Такой кашель может быть из-за патологии щитовидной железы. Тоже надо тогда обращаться к эндокринологу и проверять щитовидную железу. Нередко возникает кашель при приеме определенных препаратов, снижающих давление. Обычно тоже надо анализировать, какие препараты принимает пациент, и понимать, если эта группа препаратов вызывает кашель, то работать уже непосредственно с кардиологом для коррекции терапии, чтобы не возникало таких осложнений. Это основные причины возникновения внелегочного кашля, скажем так. Еще хотелось бы заметить, что кашель после бронхита и пневмонии может быть около 2 месяцев. Поэтому это не является рецидивом заболевания. Тоже многие пациенты напуганы, которые перенесли тяжелую пневмонию, приходят и говорят: я кашляю, значит, я не вылечился, значит, у меня еще пневмония. Нет, это не так. Для того, чтобы бронхи и альвеолы очистились и регенерировали ткань, потому что там было воспаление, должно пройти время. И в зависимости от объема воспаления может быть достаточно длительный период восстановления самих бронхов. Как правило, такой кашель после перенесенного заболевания, пневмонии или бронхита, нечастый, может быть сухой, может быть с минимальным выделением мокроты. Но надо помнить, в любом случае, если кашель изменил свой характер, мокрота стала гнойная, кашель с отдышкой или эпизоды кашля участились, то это повод обратиться к врачу. Не надо забывать об этом. Это основные
скажем так, правила, основные причины возникновения внелегочного кашля, ну и, соответственно, кашля после бронхита и пневмонии. Благодарю вас за внимание, будьте активны, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и до новых встреч в киоске фармацевта.